Этот парень, купленный мною в магазине старья, может разевать рот, но ни на что полезное он не способен. Большинство современных кукол-щелкунчиков имеют чисто декоративную роль, даже если у них двигается нижняя челюсть. Так что не позволяйте своим детям совать им во рты орехи. Но в Германии, особенно на рождественских ярмарках и в специализированных магазинах сувениров, все еще продаются настоящие крепкие и зубастые деревянные солдаты, которым по зубам любой крокотук. С ботанической точки зрения орех – это плод, состоящий из твердой не раскрывающейся скорлупы, содержащий в себе обычно съедобную мякоть. Коробочка хлопка, к примеру, орехом не является, потому что она раскрывается сама, чтобы выпустить семена, а орехи нужно колоть. Также орехом не является, скажем, косточка абрикоса, потому что она только часть мягкого плода, а не целый плод. Так вот, настоящими орехами из всего того, что мы называем орехами, являются фундук и каштаны, и желуди. И, в общем-то, все. А грецкие орехи, миндаль, кешью, фисташки – это не орехи, это косточки мясистых фруктов, костянок. Кедровые орешки – это семена, кокос – это косточка. Я уж молчу об арахисе, который вообще стручок бобового растения. Но мы далее будем говорить об орехах не с ботанической, а с кулинарной точки зрения. Все орехи – это прекрасный питательный продукт. Это зародыши будущего растения, и в них содержится масса полезных питательных элементов. Для вегетарианцев и веганов орехи вообще практически незаменимы, и поэтому орехи составляли важную часть человеческого рациона с незапамятных времен. Недавно в Израиле проводились археологические раскопки, в ходе которых были обнаружены остатки орехов и каменных орудий для их колки. Таким дают аж 780 тысяч лет от роду. И такие каменные орехоколки, фактически плоский камень с круглым углублением, куда укладывался орех, находили во многих местах, как в Европе, так и в Америке. Орехи были важным продуктом питания человека с глубокой древности. Люди как ели орехи целиком, так и растирали их в ступке, чтобы сделать муку или ореховую пасту, которую потом клали в пищу. Иногда орехи подолгу отваривали, после чего снимали жир с остывшего бульона. Фундук или лещина – это самый настоящий канонический орех. В принципе, это одно и то же, точнее, фундуком обычно называют окультуренный лесной орех или лещину. Фундук крупнее, у него тоньше скорлупа, выше урожайность. Фундук предпочитает умеренные широты с мягкой зимой, и сейчас 70% мирового производства фундука принадлежит Турции. И само слово «фундук» имеет турецкие корни. По-турецки фундык – это лесной орех, лещина. Но для многих людей главный орех – это грецкий орех, который, оказывается, вовсе не орех. Прародиной грецкого ореха была, видимо, Северная Индия, и по преданиям воины Александра Македонского завезли его в Грецию. Древние римляне уже считали его пищей богов. В Россию грецкий орех привозили византийские купцы, которых на Руси звали греками, и поэтому орехи называли грецкими. Сейчас грецкие орехи выращивают на всех континентах, кроме Антарктиды, а самым массовым производителем является Китай. Историки утверждают, что миндаль был одним из самых ранних культивируемых продуктов. Он упомянут в Ветхом Завете. 4000 лет назад его уже вовсю выращивали в Древнем Египте и в Месопотамии. Его клали в гробницы фараонов. В те времена миндаль по большей части был еще горьким. Сырой горький миндаль содержит в себе вещество, которое при переваривании в организме распадается на сахар и синильную кислоту, что, как вы догадываетесь, не очень полезно.
Древние люди, вероятно, считали миндаль лекарством и ели помалу или варили перед едой. Современный сладкий миндаль – это результат селекции, и он совершенно безопасен. В средневековой Персии миндаль начали растирать с сахаром в пасту – марципан. Знаменитый ближневосточный марципан крестоносцы привезли в XI веке в Европу, где он произвел революцию в кондитерском деле. До сих пор различные сладости из марципана считаются традиционным рождественским угощением во многих регионах Европы. И в сказке о Щелкунчике главная героиня попадает в волшебную страну, где она войдет в великолепный марципановый замок, потому что не было для ребенка того времени большего символа сказочной роскоши и радости, чем дворец из марципана. Но я забегаю вперед. Если для некоторых племен североамериканских индейцев, африканских бушменов и аборигенов Австралии орехи были чуть ли не основным продуктом питания, особенно в месяцы, когда с охотой и рыбалкой были проблемы, то в Европе нового времени орехи были уже скорее лакомством. То есть орехи употребляли, как мы с вами сейчас, как перекус, как десерт. Их подавали после основных блюд к столу. Золотили или обсахаривали и вешали на елку, и клали детям в чулки с подарками. Приспособления для колки орехов тоже эволюционировали от двух булыжников к какому-то подобию щипцов. Самые древние металлические щипцы для колки орехов датируются чуть ли не III или IV веком до нашей эры, то есть временами Древнего Рима. К XIV веку в Европе уже были широко распространены орехоколки в виде маленьких кузнечных клещей. Их делали из чугуна, бронзы, латуни, а для богатых потребителей из серебра. Не целиком, конечно, серебро слишком мягкий металл, но они могли быть посеребренными или с серебряными деталями. Изредка орехоколки были даже из фарфора. Люди попроще обходились деревянными приспособлениями, и самая примитивная конструкция представляла собой просто два куска крепкого дерева, скрепленные кожаным шнурком или цепочкой, как мини-нунчаки. Но иногда между ними был шарнир. Иногда эти палочки вырезались в виде фигурок животных и людей. Но появлялись и винтовые орехоколки, как деревянные, так и металлические. В любом случае, в каждом приличном доме, не обязательно богатом, как правило, была хотя бы одна орехоколка. Люди не лупили орехи молотком для мяса, как я. Так вот, в Германии в XVII веке один из регионов произвел небольшую революцию в деле колки орехов, начав применять педальные токарные станки не только для изготовления деревянных плошек и ножек для стульев. Рудные горы, отгораживающие Германию от Чехии, Саксонию от Богемии, служили местом добычи разных полезных ископаемых издревле. Недаром эти горы и по-немецки, и по-чешски называют рудными. Сначала там нашли олово, потом серебро. Слово «доллар» происходит от слова «талер», которое, в свою очередь, происходит от названия города Йохимсталь, находившегося в тех краях и чеканившего на месте монету из серебра местных рудников. Но к XVII веку рудники истощились, и горнодобывающая промышленность пришла в упадок. Бывшим шахтерам и их семьям пришлось искать новые способы прокормиться. И они переключились на различные ремесла – кружевоплетение, ткачество и особенно вырезание игрушек из дерева, благо леса в тех краях было еще достаточно. Длинными холодными зимами целые семьи занимались изготовлением деревянных игрушек. Их изделия покупались странствующими торговцами, которые привозили это добро на рынки Нюрнберга, города, название которого я никак не могу научиться произносить. А оттуда игрушки перепродавались по всей стране и даже за рубеж.
Что позволяло местным умельцам выдерживать конкуренцию и занимать особое место на рынке, так это то, что их игрушки, состоявшие из множества частей, не резались от руки. Их части точили на токарных станках, что придавало тамошней продукции аккуратность и прихотливость. К примеру, их прославили рождественские пирамиды, такие игрушечные карусели, вращающиеся от тепла зажженной внутри свечи. Эти пирамиды украшались массой маленьких лошадок, овечек, ангелочков, выточенных из единого деревянного кольца. Сначала делали кольцо из хорошего куска древесины без сучков, потом по нему точили профиль игрушки и, наконец, разрезали его поперек на маленькие абсолютно одинаковые детальки. Также на станках мастерились прославленные курящие человечки, которые немцы до сих пор выставляют на каминные полки под Рождество. Внутрь такого курильщика помещался специальный конус, слепленный из смолы ладана, древесного угля, картофельной муки и стружки сандалового дерева. Конус поджигали, и дым благовоний выходил изо рта или трубки фигурки, олицетворявшей маленького горного духа, который на Рождество дарует удачу семье и дому его приютившему. Но самыми прославленными куклами Рудных гор стали, конечно, солдаты-щелкунчики. Мы не знаем имя умельца, изобретшего куклу с зубастым ртом и рычагом на спине, которая не только разгрызала орехи, но и веселила детей и взрослых. К концу XVIII века в Рудных горах уже вовсю мастерили кукол-щелкунчиков, одетых как шахтеры, полицейские, епископы, члены королевской семьи или солдаты из разных армий. Часто это были пародийные персонажи, изображавшие нелюбимое начальство. Каждая такая кукла состояла примерно из 60 отдельных деталей. Это была довольно дорогая вещь, и их часто покупали в подарок. И в какой-то момент они стали ассоциироваться с Рождеством, потому что это был сезон массовой закупки подарков. И когда настал XIX век, он принес с собой в регион новые бедствия и неожиданный новый успех. Кукла-щелкунчик в гусарском мундире пустится на завоевание как реального мира, так и мира воображаемого. Человек, который прославит деревянную игрушку из своей страны на весь мир, родился в Пруссии, в городе Кёнигсберге, ныне Калининграде. И всю жизнь проработал в Пруссии же, в городах Плотске, Познани и особенно Варшаве, потому что все это тогда было королевство Пруссия. В конце XVIII века Пруссия была одной из самых могущественных стран Европы и совершенно точно самым важным автономным регионом, дышащей на ладан Священной Римской империи. Под управлением династии Гогенцоллернов Пруссия тогда занимала большую часть современной Германии, значительный кусок будущей Польши, будущую Калининградскую область, часть Литвы и плюс кусочек Дании. Вот в этой Пруссии и родился Эрнст Теодор Вильям Гофман, наследственный юрист и позор семьи. Он родился 24 января 1776 года. Ему еще 3 лет не исполнилось, когда его родители разъехались, и Эрнст Теодор остался на попечении матери и ее сестер и брата. Он был единственным ребенком в этой странноватой семье. Он любил добрых тетушек и не любил набожного и помпезного дядю, ходил в лютеранскую школу, где демонстрировал успехи в музыке и литературе, оставаясь довольно невежественным во всем прочем. В 1794 году Эрнст Теодор влюбился в Дору Хапт, замужнюю даму, которой он давал уроки музыки. Она была на 10 лет старше и не отвечала на его пылкие чувства. Я понимаю, что дама на 10 лет старше его звучит очень солидно, но Гофману тогда было 18, соответственно, Дора была в зрелом возрасте 28. Раздосадованная семья отправляет отпрыска работать под присмотром другого дяди в Глагау, ныне Глогов в Силезии. И так Гофман окажется в польских землях,
с которыми будет связана лучшая часть его жизни. И очень быстро скатывается в распутство, по крайней мере, по мнению его возмущенных тетушек и дядюшек. Он был юристом по профессии, но богемой в душе. Он пишет музыку, рисует обидные карикатуры, сочиняет эссе о театре, буквально живет за кулисами. А в 1802 году женится на польке Мише Марии Сечинской. В начале 1804 года Гофман получил должность в Варшаве. Он прекрасно ассимилировался в польское общество, у него была масса интересных друзей, служба оставляла ему достаточно времени на творчество и чтение. Он с запоем читает немецких романтиков, превращавших народные сказки в философские притчи и сочинявших загадочные волшебные истории, но не для детей, а для взрослых. Слов фантастика и фэнтези тогда еще не было, но литература уже была. Он руководит музыкальным обществом, расписывает дворец Мнишков, дирижирует. Он сменит свое третье имя Вильгельм на Амадеус в честь обожаемого Моцарта. А потом в Варшаву войдут французы. В октябре 1806 года армия Наполеона нанесла сокрушительное поражение Пруссии. Прусская армия, считавшаяся одной из сильнейших в Европе, была разгромлена всего за несколько недель. Французские войска оккупировали Берлин. Большая часть Пруссии оказалась под контролем Наполеона. По условиям Тильзитского мира Пруссия потеряет половину своих владений, включая польские провинции, где был так счастлив Гофман. Они были преобразованы в Великое герцогство Варшавское под протекторатом Франции. Фактически Пруссия была сведена к положению второстепенной державы, а ее король, Фридрих Вильгельм III, был вынужден подчиняться Наполеону. Пруссия также была вынуждена платить огромные контрибуции, что подорвало ее экономику. Государственная система рухнула, многие учреждения были закрыты, и многие чиновники, включая Гофмана, потеряли свои должности. Начнется тяжелейшее десятилетие в его жизни. Не имея постоянной работы, он попытается жить исключительно искусством. Он остро нуждался, иногда просто голодал. Он дает уроки, пишет случайные сочинения для театров, работает декоратором и просто рабочим сцены. Гофман пишет свои первые странные новеллы, как «Кавалер Глюк», про человека, встретившего умершего 20 лет назад композитора Глюка. Он переезжает из города в город, и в августе 1813-го он окажется с труппой своего театра в Дрездене во время битвы за Дрезден. Он станет свидетелем бомбардировок города союзными войсками, люди будут гибнуть у него на глазах. Гофман сможет вырваться из разрушенного города только после того, как наполеоновские генералы смогли отбить союзников от Дрездена назад за Рудные горы. Но это будет последний крупный успех Наполеона в той войне. В конце сентября 1814 года Наполеон был побежден, и Гофман обнаружил, что его, как государственного чиновника, воскресшая Пруссия снова отряжает на службу. Он покидает полукочевую театральную жизнь, возвращается в Берлин и получает работу в суде. И там, в Берлине, в 1816 году, больной и уставший Гофман напишет мрачную и великолепную сказку о войне с несметным полчищем мышей, о торжестве героев, идущих на самопожертвование ради победы добра, и о сказочной стране, прячущейся за ширмой обыденности. Щелкунчик и мышиный король. Он сделает главным героем своей сказки деревянную немецкую куклу, старый добрый символ горной страны, не сдающийся под натиском злых сил. У Гофмана в оригинальном тексте сказки его Щелкунчик одет в нарядный гусарский мундир, но на голову он нахлобучил шапчонку рудокопа. И теперь вы знаете почему. В сказке добрая маленькая девочка из Нюрнберга, столицы игрушек, жертвует всеми своими сокровищами, конфетами, засахаренными орехами, марципановыми куколками, книжками с картинками, чтобы маленький, но храбрый герой смог разбить армию мышиного короля.
А потом он превратится в прекрасного принца и уведет ее в волшебную страну, потому как в родной стране началась такая, откровенно говоря, фигня, что многие спрашивали себя, за что мы сражались, ради чего мы жертвовали. После победы над Наполеоном и возвращения Пруссии потерянных земель, не всех, но многих, король Фридрих Вильгельм III назначает специальную комиссию по расследованию политического инакомыслия. Тысячи людей обвинят в измене родине за их несоответствующие политические взгляды. К сильно умным университетским профессорам приставят полицейских соглядатаев, а тяжело больной Гофман со своими карикатурами и сатирами допрыгается до того, что окажется под судом. Только признание тяжести его болезни, которая к тому моменту уже сделала его почти парализованным, заставит короля Пруссии махнуть на него рукой. Гофман умер в возрасте 46 лет, не подозревая, что его самым знаменитым произведением, которое вскоре прославит его по всему миру и в веках, будет не житейские воззрения Катамура и не опера Ундина, а сказка про уродливую деревянную куклу и великодушную маленькую девочку. В 1844 в Париже Александр Дюма, прославленный драматург и начинающий исторический романист, читает, вероятно, в переводе, сказку Гофмана, приходит в восторг и пересказывает ее на новый лад и по-французски. Ему приходится объяснять некоторые экзотические немецкие обычаи своим маленьким французским слушателям. Германия совсем иная страна, нежели Франция, у нее другие обычаи, пишет он. Во Франции первый день года – это день праздничных подарков. Однако в Германии день подарков 24 декабря, то есть канун Рождества. Более того, по другую сторону Рейна новогодние подарки преподносят совершенно необыкновенным способом. В гостиной посреди стола устанавливают большую елку, и на всех ее ветвях развешивают игрушки, предназначенные для детей, а то, что невозможно повесить на елку, кладут на стол. То есть мы видим, что в 40-х годах 19 века во Франции елки на Рождество еще не ставят. Этот немецкий обычай начнет распространяться по Европе вместе с многочисленными немецкими принцессами и принцами, женившимися на коронованных особах других стран. Обычай украшать дома вечно зелеными ветвями существовал в разных странах очень давно. Но именно целое дерево тащить в дом и вешать на него игрушки, сладости и свечки – этот обычай только в XIX веке постепенно распространяется по Европе. Причем Россия приняла его одной из первых, а Франция – одной из последних. Между тем, куклы-щелкунчики, благодаря популярности немецкого романтизма, начинают заполнять европейские рождественские базары, и индустрия откликается на возросший спрос. Фридрих Вильгельм Фюхнер, известный в Германии как отец щелкунчика, начал первое массовое производство щелкунчиков в Зайфене, в Саксонии, в 1872 году. Он уже сознательно наряжал всех своих щелкунчиков исключительно в гусарские мундиры, как рассказывалось в популярной сказке Гофмана. Щелкунчик выходит из сказки в жизнь, и того и гляди шагнет на сцену. После успеха «Спящей красавицы» в 1890 году дирекция российских императорских театров поручила Чайковскому и Пятипа поставить двухактную программу, включавшую оперу и балет. Оперой станет «Иоланта», а для балета была выбрана адаптация сказки Гофмана в пересказе Дюма. Сюжет истории Щелкунчика был значительно упрощен, чтобы втиснуть его в отведенное время. Поскольку балет был только одной частью двухактного спектакля, то он должен был быть сравнительно коротким, сравнительно с полномасштабными балетами, как «Лебединая» или «Спящая красавица», которые в легкую тянут на 3 часа с гаком.
Поэтому из истории Щелкунчика пришлось выкинуть всю сказку о твердом орешке. Нет, не об этом твердом орешке, хотя забавно, как в Штатах этот фильм считается новогодним, как наша ирония судьбы. Я спросил у ясеня, где Балетмейстер Мариус Петипа дал Чайковскому чрезвычайно подробные инструкции по композиции каждого номера балета, вплоть до темпа и количества тактов. Чайковский, 52-летний, знаменитый, очень занятый, усталый и весьма вероятно в настоящей депрессии, был страшно раздражен таким мелочным руководством Петипа, и балет создавался с трудом. Он буквально вымучивал номер за номером. Поразительно, но внезапная смерть любимой сестры выбила композитора из творческого блока и придала части номеров трагизм и пронзительность, контрастирующие с более ранними частями и придающие этому детскому спектаклю глубину. Первое исполнение балета «Иоланты» состоялось 18 декабря 6 по старому стилю 1892 года в Мариинском театре. И в той оригинальной постановке все детские роли исполнялись детьми, а не взрослыми артистами. Что было, как я поняла, ненормальным, непривычным и не было с восторгом принято публикой. С точки зрения тогдашних балетоманов, все представление выглядело как утренник в детском саду, на который их почему-то заставили купить билеты. Александр Бенуа так описал балет. Ничего не поймешь, беспорядочное толкание из угла в угол и беготня взад и вперед совсем по-дилетантски. И его мнение было довольно типично. Щелкунчик в первой постановке фактически провалился. Его попытаются несколько раз переизобрести, но без особого успеха. Зато музыка Чайковского получила гораздо более теплый прием. И Петр Ильич оформил ее в сюиту из 8 частей, которая была опубликована и стала чрезвычайно популярна. В 20 веке ее будут исполнять как профессионалы, так и любители, как в России, так и за рубежом. А в 1940 году ее фрагменты войдут в диснеевский мультфильм «Фантазия», один из величайших анимационных фильмов всех времен. И мелодии Чайковского станут знакомы детям на обоих сторонах океана. 24 декабря 1944 года в Сан-Франциско «Балериус де Монте-Карло», одна из зарубежных труп русского балета, образовавшихся после смерти Дягилева и раскола его труппы, впервые в Америке полностью поставит «Щелкунчик». Этот спектакль имел оглушительный успех. Джордж Баланчин, Георгий Мелитович Баланчевадзе, балетмейстер Балерус де Монте-Карло, был учеником Императорского балетного училища в Санкт-Петербурге, и он все свое детство провел на сцене в «Щелкунчике», играя сначала одного из деревянных солдат, потом мышиного короля, а потом и принца. Став одним из основателей Нью-Йорк-Сити Балет, Баланчин возрождает на своей сцене «Щелкунчика» во всем великолепии и пышности традиций Мариинского театра. Из бюджета в $40 тысяч Баланчин потратил 25 тысяч на гигантскую елку, выраставшую на глазах у зрителей посреди сцены. Когда дирекция попыталась возражать, Баланчин отрезал: «Щелкунчик и елка – это синонимы». И он вернул на сцену детей. 100 учеников балетного училища. Баланчин превратил «Щелкунчик» в идеальный детский спектакль. Яркий, пышный, с роскошными костюмами, с невероятной елкой, с детьми, с мелодиями из диснеевского мультика. И начиная с 1954 года «Щелкунчик» становится обязательной и центральной частью рождественского репертуара. Благодаря «Щелкунчику» балет, как форма сценического искусства, во-первых, представлял себя детям как доступный и приятный опыт, в отличие от, честно говоря, других классических балетов, на которые дети не рвались. А во-вторых,
вставлял себя в рамки традиционных праздничных увеселений. И благодаря успеху «Щелкунчика» в США все балетные труппы мира начинают ставить шикарных щелкунчиков в сезон зимних праздников. И все культурные мамочки наряжают детей и ведут их на балет. И те не возражают, не капризничают и не засыпают в зале. В 1966-м Юрий Григорович поставит «Щелкунчика» в Большом театре. И вот так криповатый продукт кустарей из Рудных гор превратился в интернациональный культурный феномен. А балет стал частью детства и праздников. Вы в этом году уже сходили на «Щелкунчика»? Пойдете? Билеты, небось, стоят безумные деньги. Цена искусства – это отдельный интересный разговор, но на сегодня у меня все. Не забудьте поставить лайк и подписывайтесь на мой канал. А не то мышка изгрызет вашу клавиатуру. Спасибо вам за внимание. Всего доброго. До свидания.